дождитесь субботы, воскресенье, может, дождитесь. Что ты будешь сидеть на этом, блядь? В субботу точно. Ну, в Если субботу не точно. поменяется, если не поменяется, то может поменяется. Я и шучу, вот знаете, как темно, 30 минут, потом снег, точно, по вашему Да, поведению. да, Ты этот щетина, Леня, да. пузырька два с собой, нахуй. Ну-ка, Отдохнуть. пойдем его подсобираем, надо. От мимохода. Ну-ка, грехи пойдем.